Ребята, я нашел вход, поэтому сейчас пойдем его осматривать. Если вот это самое здание. Я так смотрю, тут кто-то уже пытается его растащить. Ладно. Будем надеяться, что в этом здании сейчас никого нет на данном этапе. Правда уже все уже тут забрали. Я так понимаю, это или туалет, или что-то еще в этом роде. Да, это походу туалет. Это туалет. Только, правда, какую функцию она выполняла, непонятно. Тут уже, видать, кто-то работает, кто-то пытается разобрать. Тут, я так понимаю, это женский туалет, тут был мужской или наоборот. Что-то в этом роде. Тоже что-то тут полы, а в основном полы подскрывали. Это что здесь непонятно. А тут походу тоже туалет. Что-то как-то много туалетов. Что-то как-то много для туалета. Непонятно, что это. Умывальник. Вот написано. Умывальник. Тут что-то, видать, мыли или еще что-то непонятное. Здесь тоже непонятно, что за комната. Написано палата 10. Непонятно. Здание довольно очень большое. Что здесь было, непонятно. Что здесь по существу проходило, тоже непонятно. Что здесь вообще происходило? Для чего это все это было? Непонятное здание. Так понимаю, тоже был туалет. Или что-то в этом роде. Тут вот смотрю написано душ. Душ. Здесь еще что-то. Тоже непонятно. То ли душ, то ли что. Непонятно вообще. Вот. Тут вот тоже какое-то помещение. Тоже непонятно, что здесь такое было вообще. Что здесь? Так.
Электрический щиток он висит. Это здесь, я понимаю, это была столовая. Тут, кстати, и должна была быть лестница. Но лестницы что-то я смотрю не вижу. Я так понимаю, это была столовая, потому что слишком большое помещение. Тут, я понимаю, была оранжерея или что-то. Это не центральный вход был, наверное, здесь. Вот здесь центральный вход был. Вот что больше всего похоже на это. Какие-то еще какие-то непонятные. Еще что-то тут. Кстати, тоже полы повскрыли. Вот это, я понимаю, территория, это была столовая. Потому что там, я как заходил с той стороны, там была раздатка. То есть раздача пищи. Штаб лето. Ну, правда, не знаю, что это означает. Но, тем не менее, что-то оно означает. Так. Теперь пойдем посмотрим второй этаж. Что там у нас на втором этаже? Видать, кто-то тут уже сообразил и начал убирать полы. Потому что заметно, что не совсем давно это было сделано. То есть еще недавно тут были полы. Сейчас мы это все посмотрим, все мы это увидим, все мы это обозначим. Посмотрим, что это такое. Я, кстати, честно, ребята, не знаю, что это такое. Что это за здание. Что оно означает. И что здесь раньше было, тоже непонятно. Я просто искал как бы в интернете об этом месте, но в итоге так ничего я так об этом месте не узнал. Если какие догадки, то есть говорите, сообщайте. Может быть, что-нибудь станет интересным. Пойдем на второй этаж. Это вот второй этаж. Тут тоже вот видим. Куда тут? Кто тут? Кто-то орудует, кто-то что-то непонятно. Но смотрю, обои красивые, причем свежие довольно-таки. Хотя не знаю, когда это было здание заброшено, но видать для каких-то целей его это здание держать. Может быть, пансионат чей-то был, какой-то администрации или еще что-то, непонятно. О. Тут, я так понимаю, душевая, скорее всего. А нет, опять туалет. Туалет. Туалет воспитателей вожатых. О, уже что-то мы узнали. Значит, получается, был какой-то пионер-лагерь был. Тут тоже что-то было. Туалет мужской. Тут
туалетов прям вообще много здесь. Если так уж разобраться. Вот еще тоже. Тут дверь. Куда-то выходит. Это, наверное, балкон должен быть. Ну да, вот он балкон. Линолеум он лежит. Это тоже что-то. Умывальник. Вот тут умывальник. Это вот тоже что-то написано. 32. Что означает, непонятно. Типа палата 32 или что, как-то непонятно. Тут тоже вот что-то непонятное. Я так понимаю, тут был пожарный щит. Ну, уже теперь уже он никому уже не нужен, понятное дело. Здесь вот тоже все повыдернули. Здесь вот тоже что-то лежит непонятно. И самое главное, обои свежие лежат, стоят, в смысле, наклеены. Хотя я не знаю, когда все это было брошено. Тут вот даже пожар был, что-то горело. Даже гарь не пахнет. Здесь есть лестница. Тоже туда. Здесь вот такая вот непонятно что. Галерея что-то большая, очень довольно-таки. Это, по-моему, тоже был балкон. Непонятно, даже что. Вот тут тоже смотрю, полы разобраны. Кто-то, видать, что-то разбирает. Есть кому что разбирать. Так, ну в эту часть мы не пойдем. Тут я смотрю, крыша обвалилась. Не пойдем. Вот и так. Самое главное, надеюсь, что тут нет никого в этом здании, чтобы нам, так сказать, не влетело. Вот. Куча дверей, куча всего, куча непонятного. Тут даже есть еще какое-то помещение.